Шалом, це Славко, Путін геть, або не дає послухати Трампа. А нам цікаво, чи старий опам'ятався, чи щось зрозумів. Зараз послухаємо. Якраз сегмент Конференції консерваторів, це сегмент за війну за Україну я ще не чув. Разом з вами слухаю вперше. Хто взагалі знає? Война ⁇ очень важная вещь между Россией и Украиной. И люди убивают, люди погибают. В основном молодые люди, украинцы, россияне. В таких количествах, которые вообще за многие-многие годы не наблюдались. Я говорил с президентом Путиным, и я надеюсь, что это все закончится скоро. Это ужасная, ужасная война, ужасная война. Это трудно наблюдать. Я и общаюсь с президентом Зеленским, я общаюсь с президентом Путиным. Я стараюсь вернуть те деньги, которые были зарезервированы, потому что Европа выделила 100 миллиардов долларов, а Соединенные Штаты 350 миллиардов долларов выделили Украине, потому что у нас был тупая некомпетентная администрация и президент. 350 миллиардов. Но вот что еще хуже: Европа это предоставила в виде займа, они вернут свои деньги, а мы просто так безвозмездные. Я хочу, чтобы они что-то нам дали взамен тех денег, которые мы им выделили. И я постараюсь договориться об этом, урегулировать эту ситуацию, потому что мы требуем от них то, что мы можем получить. Это земельные металлы, нефть. Но мы чувствуем себя совершенно тупо. Посмотрите, Европа. Европа. Ситуация в Европе, конечно, на нас не влияет. Мы хотели бы, конечно, увидеть как вообще Байден, почему мы оказались за этого, из-за Байдена, но почему он не потребовал э, равных возможностей выровнять ситуацию, почему мы так настолько больше расходуем, чем Европа. Но он даже не знал, что Европа получает деньги обратно, они в виде займа предоставили эти средства, а мы ничего не получаем обратно. Но мы хотим вернуть эти деньги обратно, чтобы это было справедливо. И мы посмотрим, что будет, что будет, но мы довольно близки к заключению сделки. Потому что это была ужасная ситуация и никогда бы не произошло, если бы я был президентом. И кстати, 7 октября тоже никогда бы не произошло, если бы я был президентом, никогда бы не произошло. Иран был банкротом. У них не было денег для того, чтобы финансировать Хамас или Хизбалу. У них не было денег для того, чтобы финансировать всех вот этих вот. Что-то уже погнал из дона из моря. вообще это что старый хоть неуменяемый Ничего разумного оно сказать не может. Но это ужасная ситуация. Я просто хочу, чтобы вы знали, мы работаем над этим, это очень важно для нас. Я не хочу об этом говорить сейчас, потому что мы в посередине переговоров сейчас. И это очень-очень грустно, очень печально. Никогда бы не произошло. И Россия бы никогда не, не вторглась в Украину. И они вторглись, потому что, по целому ряду причин. Так много людей погибли, гораздо больше людей погибли, чем а, то, что вы о чем вы читаете. Когда все эти города лежат в руинах практически, а каждое здание, все здания разрушены, все эти замечательные золотые купола, алхнал по Целых четыре года длилась эта война, говорит, целых и целых четыре года дискуссию и. Луи де с немецким майором А и этого никогда бы не произошло, Это если бы я был президентом ноль шансов. Даже ни одного выстрела не произошло бы. Очень печально. Як з ним Путін витримує, і ми стараємося нашу економіку. Ми почали посмотрити регулювання, як вони між собою будуть Да, А сята пос, посмотри тут за печенігав. Уявляйте, вже потом проходу не дасть цими печенегами. Слухайте, одне одного заслуговує. Все було б добре. Слухайте. Можна було б це сприймати як. Комедію, якби ж, не удари по нашій газотранспорті, і активізація такої кількості дронів і літаків. Все-таки Путін вирішив підтримати Бред Трампа з повітря, і це вже неприємно, розумієте, як би це сказати, таке от, спочатку Трамп підтримав Путіна, а тепер Путін підтримує Трампа. Ну, що поробиш, побачимо, наскільки їх вистачить. Бай лайкайте, підтримуйте, поширюйте. Вибачте, що нічого особливого ви не почули, але бачите, що ідіот неспроможний сприймати нову інформацію. цей.